Ребята, здравствуйте, это лед, это лед. Я все-таки не закончил свою работу со льдом. Лед называется трубный. Трубный, потому что он образовался в трубе. Вот у меня два вида, малый и крупный. Так, с этим видом я принес не только лед, но и снег. Кстати, у меня загадка, пока идет этот выпуск. Пока я рассказываю про весь лед, вы попробуйте догадать, какого цвета снег. Дальше вот такой лед, который образовался при стеке воды по бочке. С помощью разных приспособлений внутри труб есть вот такие вот выемки, узорчики и все такое. Ну, в общем, вы догадались? Если нет, то вот мой ответ. Какой правильный ответ? Прозрачный. Смотрите, при замерзании воды получается прозрачное вещество, потому что вода может превратиться в белую только когда вода с красителем. Но вода-то на самом деле прозрачная, лед поэтому прозрачный, и снег прозрачный. Если взять отдельно, то вы сразу заметите, что он прозрачный. Но это не видно, потому что при скоплении льда кажется, что он белый. Так же, как можно сломать одну палку, но нельзя сломать много палок. Это то же самое, только со снегом. Понятно? Это физика. Ребята, до свидания.